Ногами нельзя! Пять лет назад началась такая традиция вот, проводить пикнички. То есть пикничок – это загородный выезд с встречей друзей, поэтому, в принципе, он так и называется – пикничок. Проводим мы его зимой и летом, то есть два, как минимум, два раза в год. Ну, обычно с пикнички у нас начиналось так, что собирались взрослые только, а вот уже, ну, это, наверное, первый год только так было. А все остальные годы это в основном организуемся на базе каких-то детских мероприятий, то есть взрослые уже на вторых ролях. То есть в основном проводим разные соревнования для детей. Ну, понятно, что первое – это семьи клуба, членов клуба, потом просто друзья, как бы, членов клуба, и взрослые, и дети собираются. Но вот э, уже год, вот так вот, э, выходит, что приглашаем еще семьи бойцов, участников а то Такие отдыхи это хорошо даже, это для детей наши хорошо. Он бедняга ждал и даже когда вернулся, встретил его в садике, он меня не узнал, вышел. И меня увидел сначала, проснулся, еще только не узнал. А так хорошо проводить время с детьми, это даже очень приятно. Спорт – это наша жизнь. С самого рождения Кирилл. Его зовут Кирилл, меня Алена. С самого рождения мы в спорте, очень нравится. Когда проходят такие соревнования, стараемся участвовать в них. И с самого детства приучаем свое младшее поколение. Очень интересно и захватывающе. Мне нравится. Да, ну это ну, не сильно тяжело, но весело и всем нравится. И взрослых как раз для всех, для взрослых, для нас и для малышей. Это очень захватывающе. Мне особисто дуже приятно, знаете, когда дети а, так отвлекаются, дивися когда дети наслаждаются, а разом с ними еще, еще больше приятно насолоджуються их батьки. И в этот час, наверное, напевно, відволікаються все від каких-то особистых турбот і и просто відпочивають, наслаждаются и снова же получают физическое навантажение. В конце награждения команд победительниц, обычно это все команды у нас побеждают, каждому получается какой-то приз. Ну, понятно, что пикничок, поэтому должен быть какой-то съедобный такой объединяющий да, стол. Поэтому мы готовим традиционный кулиш и зимой, и летом. То есть это все угощаются. Общее такое блюдо в котле, большой котел, ну никогда не остается, в принципе. Все, все съедаем, да все хотят добавки. То есть очень вкусно.